Установлена кухня ЖК на Успенском. Фасады графит суперматовые. Обеденный стол с 38 плитой. Вся фурнитура Блюм с доводчиками. Сушка для посуды из нержавеющей стали. Оборудован подъемником Авент Сашеф с доводчиком плавного закрывания. Здесь будет устанавливаться металлический гигиенический поддон. В будущем данный фасад пойдет для посудомоечной машины. Пока это просто распашной модуль. Выдвижные ящики Блюм Тандем полного движения с доводчиком.